Время с Леонидом Кучмой, который имел в начале 90-х в Винницком регионе несколько подпольных спиртовых заводов. И Петю пристроили к Кучме. Спирт гоняли бензовозами и цистернами, за границу, в том числе гнали из него паленую водку. А бухгалтером и контролирующим это все был как раз Порошенко. И знакомство с главой государства открыло Порошенко путь в большую политику. В 1998 году он стал депутатом Верховной Рады от Социал-демократической партии Украины, полностью подконтрольной Кучме. Буквально сразу же, как только Порошенко стал депутатом, его ближайшего соперника посадили на 2 года. При Кучме Порошенко стремительно обрастал полезными связями и сдружился с Виктором Ющенко и Виктором Януковичем, которые ненавидели друг друга. Но Порошенко сидел тихо, Кучма сделал его богатым человеком. Перерабатывающая отрасль, телевидение, кондитерское, всевозможные перерабатывающие предприятия, осваивающие сельскохозяйственную продукцию Украины. Все это у него, так сказать, под рукой. И все стабильно работает, все стабильно приносит прибыль.